Pentru mine lectura înseamnă o parte din viață, pentru că dacă n-ar exista, noi nu vom ști ce a fost în trecut și ce putem crea în viitor. Lectura mie îmi place deoarece că aflu mai mult decât cărțile școlare, mai multă informație. Mie îmi place lectura fiindcă dezvoltă destul de tare imaginația când și dezvoltă vocabularul, fiindcă când îți va trebui o compunere să scrii și când nu știi ce cuvinte să adaugi, îți amintești cuvinte din cartea aceasta și o înscrii în compunere. Pentru mine lectura este o activitate în care pot să îmi eliberez imaginația și să îmi închipui multe lucruri frumoase, nemai văzute. Mie îmi place lectura și anumit să citesc cărțile numai din plăcere, pe lângă cele de referință de la școală, deoarece ele ne ajută să înțelegem lumea înconjurătoare prin secvențele date de autor. Pot face o comparație dintre cele relatate în cărți cu viața de zi cu zi, cu anumite lucruri care le fac oamenii. De exemplu, spusele lor le compar cu cele ale autorului și fac o concluzie a mea. Lectura, sau citind o carte, poți să trăi mai multe vieți. Și lectura cuprinde totul și este foarte interesant. Lectura este o parte din viața mea, ca un drog, aș spune mai mult. Cu cât mai mult citesc, cu cât mai multe cunoștințe eu am. Și asta pentru mine e tare important. Lectura este o poveste a vieții, prin care ne autocunoaștem, prin care ne autodezvoltăm, perfecționăm. Anume, prin lectură ne cunoaștem sufletul, poate uneori de unde am început, unde vom ajunge în viitor. Ne facem o nouă istorie a noastră. Deci trebuie să cultivăm dragostea de carte, indiferent de vârstă, de profesie și indiferent chiar de credințele noastre în realitate sau o lume alta de peste carte. Pentru mine lectura este o lume aparte în care eu mă regăsesc, care îmi dă posibilitatea să mă aflu, să mă transpun în pielea altor personaje, să îmi îmbogățesc propriul set de valori și care mă formează ca personalitate. Lectura este cel mai veritabil izvor al cunoașterii și este o mângâiere atunci când suntem singuri, după cum spunea și marele Schopenhauer. Și după cum spun și înțelepții sfinții noștri părinți, este ziditoare de suflet. Și cartea este temelia civilizației. Lectura îmi place, fiindcă îmbogățesc vocabularul, în primul rând. Dau un exemplu foarte bun, sper eu, copiilor mei. Și m-aș bucura nespus de mult ca să-i văd mereu cu cartea în mână și nu cu calculatorul, tableta sau telefonul, navigând, poate nu acolo unde este nevoie. Lectura pentru mine este detașare de realitate. Este o fugă de cotidian. Este ceea ce mă face să fiu altfel. Să gândesc altfel. Să aplic ceea ce citesc în mare măsură în relațiile mele cu colegii, prietenii, soțul, copilul. Pentru mine cartea are o valoare incontestabilă, are o valoare foarte mare și lumea mea interioară este inundată de cărți și asta mă face fericită. Deci lectura pentru mine a fost și este și va fi, cred că până ultima clipă, tot ce e mai bun pe lumea asta. Fiindcă când mi-e greu, citesc o carte cu poezii sau o carte de biletristică mai ușoară pentru sufletul meu. Lectura pentru mine e totul, pentru că eu acum am 67 de ani, dar nu mă culc până nu citesc. Pentru că eu nu îmi închipui viață fără lectură. Lectura este pentru mine viața cotidiană,
fiindcă fără lectură eu nu-mi închipuie viața mea personală. O carte bună îmi ajută să-mi trăiesc viața mai din plin, să primesc o satisfacție a sufletului, a vieții mele. O carte este cu mine și la bine și la rău, fiindcă dacă am ceva sufletește, iau o carte bună și pot ca să-mi organizez gândurile, să mi le pun pe un raft, să privesc o liniște sufletească. O carte este necesitate. În genere, pentru mine este cartea tot. Eu nu pot să-mi închipui viața fără carte. Чтение для меня еще один способ развлечения. Книжки очень интересные и умные. Чтение для меня это познавать науки разные и знать больше о своей земле. И здесь даже есть прям в мире животных. Я читаю их, и мне очень интересно. Для меня чтение – это познавание новых и интересных информаций. Это очень интересно читать новую информацию. Так как мы читаем в школе много, мне очень нравятся всякие произведения. Я хочу больше брать книг в библиотеке. Я очень люблю читать. Чтение для меня значит очень много. Когда я читаю, я узнаю что-то новое, интересное для себя, что мне пригодится в жизни. И я надеюсь, у меня есть очень много книжек, у меня целая библиотека дома. И каждую книгу я хочу изучить и знать как можно больше. Для меня чтение значит источник знаний. Ну, я от чтения узнаю много наук и просто удовольствие. Мне нравится чтение, потому что я хочу узнать литературный язык, как разговаривают писатели. Мне очень нравится этот язык, очень красивые слова. И я хочу разговаривать так же. Также я узнаю очень много для себя, что было раньше, какие жили люди на земле, какие были войны. И мне очень нравится читать. Мне нравится читать книги больше, чем электронный вариант или смотреть фильмы, потому что когда я читаю книгу, я представляю в своей голове еще больше спецэффекты, чем могут быть показаны в каком-нибудь кино или видеоролике или любом другом. Мне это очень нравится, мне нравится перелистывать страницы, когда я держу книгу в руках, я чувствую, как прикасаюсь к истории главных героев, про которых я читаю. И мне это нравится. Чтение для меня это очень много значит, потому что я читаю с самых ранних лет. Первую книгу я прочитала, когда мне было 8 лет, читаю до сих пор. И считаю, что чтение только благодаря книгам мы можем получить знания, что только благодаря книгам можем научиться красиво разговаривать, излагать свои мысли, иметь большой кругозор развитый, что очень важно, и словарный запас. И это очень важно в нашем обществе, потому что мы должны общаться, мы должны быть коммуникабельными, потому что мы молодежь. А кроме как книги, мы нигде больше не научимся так красиво разговаривать. В детстве родители заставляли читать. Тогда было неинтересно, это было такое ощущение, как-то насильно. А сейчас уже, имея своих детей, с удовольствием читаешь, попадаешь в мир именно, на самом деле, фантазии, сказок, каких-то иллюзий, может быть, не сбывшихся мечты какой-то. И от этого получаешь удовольствие, успокаиваешься. Для меня чтение это дает толчок для более глубокого расширения кругозора знаний. И когда ты читаешь книжки, книга это как душевный залог знаний. Когда ты берешь книгу в руки, она дает тебе все понимание, когда ты чувствуешь своими пальцами обложку, и ты вникаешь в эти строки, и она как будто она оживает в твоих руках, и эта жизнь бурлит именно в твоем сознании, и ты полностью во власти книги, и ты понимаешь, как же прекрасно, когда книги есть. Для меня чтение – это возможность заглянуть в лучшие из миров, которые придумал человек. Пофантазировать, попутешествовать, пережить многие жизни, многие судьбы. То, чего я в своей жизни реально не успею, но это возможность научиться
на чужом опыте, новым поступкам, новым знаниям, каким-то новым навыкам для себя. Это получение удовольствия и радости с помощью книги. Мне безумно интересно. Жалко, что очень мало времени для взрослых, потому что заняты в основном детьми. Много фантазии в них. Можно представить мир вообще в ином свете и красках. А книга – это окно в мир. Когда я читаю, я смотрю на мир. Когда я читаю на разных языках, а в квартире, из которой я выглядываю, появляются новые окна. Чем больше языков знаешь, тем больше окон открыто, тем больше видишь. Ну, чтение для меня – это досуг, познавательно все. И мировосприятие даже вот из журналов современных, которые сейчас вот находятся в библиотеке. Я, например, если понервничаю, мне вот легко, если взять книгу, успокоиться. Я читала и в молодости, и в детстве, и первая моя книга была «Честное слово». Ну, чтение, в принципе, для меня это все.